мне, товарищи, и страшно. До сих пор кружится голова. На полу секретная бумажка, она не секретная слова. Это разделяй какой-то страшный, не хранит завета октября. Написал секретную бумажку, а потом вот взял и потерял. Летом он теперь уже не лето, не лезут в горло пироги. Потому кого российские секреты будут знать коварные враги. И узнают в радостном угаре коды наших кодовых дверей. И узнают, кто у нас татарин, и узнают, кто у нас еврей. И другие штуки, все и штучки, как москвич, к примеру, заводить. И размер секретчика полочки, и размер жены его в груди. Бьют ли спирт, который бьют в ракету, и где волки водятся самы. Ну и как зовется баба эта, что у нас зовется мать Кузьмы. Сколько у оки сухая масса, и чем нашу совесть разбудить. В общем, все узнают папуасы, и начнут немедленно вредить. И опять начнется перестройка, и придет нам лысый Горбачев. И опять мы полетим в помойку, хлопая в ладоши горячо. За отчизну ничего не страшно, выдержим и холод, и жару. Подниму секретную бумажку, ее немедленно сожру. Мирными останутся рассветы, недоступны всякой суете, потому как родины секреты спят в моем военном животе.